Суворов Георгий Кузьмич. Мы тоскуем и скорбим. Читает Курбежекова Альбина Васильевна. Мы тоскуем и скорбим, слезы льем от боли. Черный ворон, черный дым, выжженное поле. А за гарью, словно снег, ландыши без края, рухнул наземь человек, приняла родная. Беспокойная мечта, не сдержать живую, землю милую уста мертвые целуют. И уходит тишина, ветер бьет крылатый, белых ландышей волна плещет над солдатом.